дорогие, любимые, замечательные наши друзья, Олег и Оленька, от всей души поздравляем вас с единением, закреплением ваших чувств и нежных искренних взаимоотношений. Ваши Поташные, будьте счастливы сегодня, ведь вы вместе. Будьте счастливы завтра, ведь у вас впереди новая жизнь. Будьте счастливы всегда, и пусть ваша любовь становится нежнее и крепче. С каждым днем мы вас очень любим. Об ушедшей юности ту жизнь, делать нелюбимую работу с нелюбимой женщиной жить. По-моему, в этом случае как раз у вас все сложилось. Очень рада сегодня присутствовать. А я всегда оценивал своего друга Олега как одного из самых порядочных людей, которые мне встречались в жизни. Это, пожалуй, его основное свойство. Есть еще много других достойных, интересных. Но порядочность – это главная его черта. Вот я очень рад, что сегодня здесь присутствую на бракосочетании этих отличных людей. Я очень надеюсь и уверен практически в том, что их с Олей ждет долгое, радостное, насыщенное событием, очень достойная жизнь. Желаем счастья. Желаю. Им обоим, их детям, я думаю, что внукам, ну и самое главное, их родителям, которые, я думаю, более всего счастливы. Олег и Оля, поздравляем вас с днем свадьбы. Желаю вам всего самого наилучшего. Пусть нежность будет вечно с вами. Любовью будет жизнь ваша полна. Очень за вас рады и счастливы. Олежка, мы все знаем твою страсть к путешествиям. Вот. Оль, неизбежно эта страсть должна передаваться и тебе. Сегодня такой день необычный, более чем необычный. И я обратил внимание, что сегодня пошел дождь. Вообще, когда дождь в начале дороги означает хорошую дорогу. То есть мы хотим пожелать просто вам, чтобы эта дорога была первой длинной, хотя это не начало, в общем-то, а продолжение, длинной и счастливой. В общем, будьте счастливы, мы вас очень любим. Изучать.
Дядя Олег, я вам с Ольгой желаю счастья, здоровья и вырастить послушных, хороших деток, Дениску и Ксюшеньку. Я их очень сильно люблю, и вас двоих тоже очень сильно люблю. А, я надеюсь, что у вас все будет хорошо, то, что вы не будете ссориться, то, что вы будете жить в понимании, любви. Вот, и я не знаю, не забывайте про нас, про ваших родственников, чтобы почаще мы собирались все вместе. Вот, я не знаю, что вам такого еще можно пожелать, но я желаю, правда, вам самого-самого лучшего. Наконец-то вы поженились, я очень рада. Семья Даниловых тире Ананьевых присоединяется к всеобщим поздравлениям и от себя. Хочется сказать, что, Олег, крепи все делами, а не словами. И тогда семья у тебя будет крепкая и надолго. Удачи, любви и еще давай детишек. И ну, будем ждать и внуков. Мы еще молодые, здоровые. Дождемся. Пока. Of our old favorite songs from way back when. So, golly gee, fellas, have a little faith in me, fellas. Golly, never go away, promise you never go away, golly. Наконец-то вы это сделали. Молодцы. Супер. Я вас поздравляю. Желаю вам, опять же, все-таки пришлось пожелать, счастья, огромного здоровья, детишкам вашим, любви, огромной-огромной любви. И стараться все-таки сохранить вот то доброе, теплое начало, что у вас все-таки есть. Вашу семью чудесную, прекрасную, сынишку, дочку. Обязательно берегите, любите их. В общем, вы такие классные, я вас очень-очень люблю за вас. Дорогие мои дети, разрешите поздравить вас с самым важным в вашей жизни днем. Желаю вам здоровья, желаю вам счастья, желаю, чтобы все было у вас хорошо. И я считаю, что зять у меня самый лучший. Мне очень хотелось, чтобы состоялась судьба, жизнь, семья особенно моего сына. Он добрый, чуткий, отзывчивый. Вообще, я считаю, это для родителей великое счастье. И поэтому сегодняшний день для меня праздник.
Есть мир, три протяжка.